Морозное утро в Нижнем Новгороде окутывало величественный особняк семьи Козловых, расположенный на Верхневолжской набережной. Вадим Козлов стоял у панорамного окна своего кабинета, глядя на замерзшую Волгу, протянувшуюся подобно серебряной ленте под свинцовым зимним небом. В свои 45 лет он построил технологическую империю, которой завидовала вся Россия, но истинное сокровище, как он думал, ждало его в их семейной столовой. Елена Волкова-Козлова, его супруга последних 7 лет, сидела за изысканно сервированным завтраком, ее идеально уложенные светлые волосы мягко мерцали в утреннем свете. Она была воплощением грации московской элиты, безупречная осанка, нитка жемчуга на шее и тонкий аромат французских духов, наполнявший воздух вокруг нее. «Вадим, дорогой», — позвала она, когда он вошел в столовую, — «ты не забыл о сегодняшнем благотворительном вечере? Весь городской бомонд будет присутствовать». Вадим кивнул, присаживаясь за стол. Наташа Петрова, их домработница, бесшумно поставила перед ним чашку свежезаваренного кофе. Он едва заметил ее присутствие, полностью поглощенный своей великолепной женой. «Конечно, помню. Твои мероприятия всегда безупречны, как и ты сама», — ответил он с улыбкой. Елена слегка поморщилась, заметив, как Наташа случайно звякнула ложечкой о блюдце. «Наташа, будьте аккуратнее. Этот фарфор старше вас». «Простите, Елена Михайловна», — пробормотала Наташа, опуская глаза. Ее простое серое платье казалось особенно тусклым на фоне роскошного интерьера столовой. Тем временем в офисе Козловтех царило оживление. Компания готовилась к запуску новой линейки инновационных продуктов, и Вадим был уверен, что это выведет его бизнес на международный уровень. Он не подозревал, что в этот самый момент его жена проводила тщательно организованную операцию по выводу средств через сеть подставных компаний в Дубае. Елена была не просто красивой куклой, как многие считали. За ее безупречными манерами скрывался острый ум финансового стратега. Она месяцами выстраивала сложную схему, используя свои связи в московских деловых кругах и очарование, чтобы манипулировать ключевыми сотрудниками компании мужа. Виктор Петров, отец Наташи и главный бухгалтер Козловтех, был единственным, кто начал замечать несоответствия в финансовой документации. Его преданность компании и честность не позволяли закрыть глаза на подозрительные транзакции, но прежде чем он успел завершить свое расследование, его настигла тяжелая болезнь. Наташа, вытирая пыль в домашнем кабинете Вадима, часто думала об отце. Его последние слова эхом звучали в ее голове. «Дочка, храни эти документы. Придет время, и правда должна выйти наружу». Папка с доказательствами лежала у нее дома, надежно спрятанная среди старых семейных фотографий. Вечером особняк Козловых преобразился для благотворительного вечера. Хрустальные люстры сияли, отражаясь в начищенном до блеска паркете, а из музыкального салона доносились звуки струнного квартета. Елена блистала в платье от известного российского дизайнера, приветствуя гостей с безупречной улыбкой. Наташа в своей форменной одежде скользила между гостями с подносом шампанского. Она старалась быть незаметной, но ее взгляд невольно останавливался на Елене, которая очаровывала очередного потенциального инвестора. Никто из присутствующих не догадывался о той тайне, которую хранила скромная служанка. Среди гостей был и Дмитрий Соколов, независимый аудитор с безупречной репутацией. Он внимательно наблюдал за происходящим, отмечая каждую деталь. Что-то в финансовых отчетах Козловтех вызывало у него вопросы, и сегодняшний вечер был отличной возможностью понаблюдать за семьей Козловых в неформальной обстановке. Вечер продолжался, и никто не подозревал, что под глянцевой поверхностью светского раута зрели семена грандиозного скандала, который вскоре потрясет все высшее общество Нижнего Новгорода. Елена поднимала бокал за успехи благотворительного фонда, не подозревая, что ее тщательно выстроенный мир вот-вот начнет рушиться. Снег медленно падал за окнами особняка, когда Наташа протирала фотографии в кабинете Вадима. На одном из снимков она заметила своего отца Виктора Петрова, стоящего рядом с Вадимом на открытии нового офиса Козловтех. Его глаза светились той же честностью и принципиальностью, которые она всегда в нем помнила. Внезапно в кабинет вошла Елена. Ее каблуки цокали по паркету.
«Наташа, что ты здесь делаешь?» — спросила она с едва заметным напряжением в голосе. «Убираюсь, Елена Михайловна». «Вадим Александрович просил особенно тщательно следить за чистотой его кабинета», — ответила Наташа, продолжая протирать рамки. Елена внимательно осмотрела помещение. «Не задерживайся здесь слишком долго и не трогай документы на столе». После ее ухода Наташа невольно бросила взгляд на стопку бумаг. Среди них мелькнуло знакомое название, одна из компаний, которую отец упоминал в своих записях. Сердце девушки учащенно забилось, но она заставила себя спокойно закончить уборку. Тем временем в офисе «Козловтех» Дмитрий Соколов методично изучал финансовую документацию компании. Что-то не сходилось в отчетах, особенно после того, как место главного бухгалтера занял новый человек, пришедший по рекомендации Елены. «Странно», — пробормотал он, сверяя цифры, — «очень странно». В это же время Елена встречалась с Сергеем Волковым, своим двоюродным братом, в уютном ресторане в центре города. «Все идет по плану», — тихо говорила она, помешивая чай. «Через месяц мы сможем завершить последнюю транзакцию». «А если кто-то заметит?» — спросил Сергей, нервно оглядываясь. «Никто ничего не заметит. Все документы идеально подготовлены. Единственный, кто мог что-то заподозрить, был старый бухгалтер, но его больше нет с нами». Наташа вернулась домой поздно вечером. В своей маленькой квартире на окраине города она достала папку, которую передал ей отец. Документы рассказывали историю тщательно спланированного обмана. Елена годами выстраивала сеть подставных компаний, через которые выводились миллионы рублей. «Папа, что же мне делать?» – прошептала Наташа, глядя на фотографию отца. На следующий день в особняке Козловых готовились к очередному светскому мероприятию. Елена была в своей стихии, отдавая распоряжение обслуживающему персоналу. «Наташа, проследи, чтобы серебро было идеально начищено. И не забудь про специальные бокалы для вина. Они должны сверкать». Вадим наблюдал за приготовлениями с нескрываемой гордостью. Его жена действительно умела создавать безупречную атмосферу роскоши и элегантности. Как жаль, что он не видел истинного лица той, кого считал своим главным сокровищем. Дмитрий Соколов тоже получил приглашение на вечер. Он планировал использовать эту возможность, чтобы понаблюдать за Еленой в неформальной обстановке. Что-то в поведении жены Козлова вызывало у него профессиональное беспокойство. Вечер обещал быть грандиозным. Гости начали съезжаться, когда последние лучи зимнего солнца окрасили снег в розовые тона. Наташа в который раз проверяла расстановку бокалов, когда услышала, как Елена разговаривает по телефону в соседней комнате. «Да, все готово. Документы подписаны. Через неделю деньги будут в Дубае», — донесся до нее приглушенный голос хозяйки. Руки Наташи задрожали, и один из хрустальных бокалов выскользнул из ее пальцев, со звоном разбиваясь о пол. Елена тут же появилась в дверях, ее лицо исказилось от гнева. «Ты!» – прошипела она. «Что ты здесь делаешь? Ты подслушивала?» «Нет, Елена Михайловна, я только накрывала на стол», – пробормотала Наташа, собирая осколки. «Убирайся отсюда и помни, ты всего лишь прислуга. Знай свое место». Наташа поспешно покинула комнату, но в ее голове уже созрело решение. Пришло время использовать документы, которые оставил ей отец. Она больше не могла молчать, глядя, как женщина, укравшая миллионы, продолжает притворяться благородной благотворительницей. Роскошный зал особняка Козловых наполнялся гостями. Хрустальные люстры отбрасывали теплый свет на элегантные вечерние наряды собравшейся элиты Нижнего Новгорода. Елена блистала в темно-бордовом платье от известного дизайнера. Ее улыбка казалась ярче бриллиантов в ее колье. Наташа медленно продвигалась между гостями с подносом шампанского. Ее сердце билось так громко, что казалось, все могут это услышать. В кармане ее передника лежала маленькая флешка. Копия самых важных документов из папки отца. Каждый раз, когда она проходила мимо Елены, та бросала на нее холодный предупреждающий взгляд. Дмитрий Соколов, элегантный в своем темном костюме, незаметно наблюдал за происходящим. Его внимание привлекла необычная напряженность между хозяйкой дома и молодой служанкой. Годы работы аудитором научили его замечать мельчайшие детали в поведении людей. «Вадим Александрович», — обратился Дмитрий к хозяину дома, когда тот проходил мимо.
Не могли бы мы обсудить некоторые детали финансового отчета? Есть несколько моментов, требующих прояснения. Елена, услышав эти слова, мгновенно оказалась рядом с мужем. «Дорогой, сейчас не время для работы. У нас благотворительный вечер». «Елена права», — улыбнулся Вадим. «Дмитрий, давайте обсудим это завтра в офисе». Наташа, проходя мимо с подносом, случайно услышала этот разговор. Ее взгляд встретился с внимательными глазами Дмитрия, и на мгновение ей показалось, что он тоже что-то подозревает. В этот момент к Елене подошла Софья Игнатьева, жена крупного девелопера. «Елена, дорогая, ты просто обязана рассказать мне о своем новом благотворительном проекте. Говорят, ты собрала внушительную сумму для детского хосписа?» «О да», — засияла Елена, — «мы планируем большое расширение. Знаешь, благотворительность — это то, что действительно наполняет жизнь смыслом». Наташа, слыша эти слова, почувствовала, как внутри все сжимается от возмущения. В документах отца были четкие доказательства того, что значительная часть благотворительных средств уходила на личные счета Елены в зарубежных банках. Вечер продолжался, и напряжение нарастало. Елена становилась все более нервной, особенно когда замечала, как Дмитрий о чем-то тихо беседует с разными гостями. Она знала, что аудитор славится своей дотошностью и принципиальностью. В какой-то момент Наташа проходила мимо Елены с подносом красного вина. Внезапно один из гостей случайно толкнул девушку, и бокал опрокинулся прямо на дорогое платье хозяйки. «Ты!» — воскликнула Елена, ее лицо исказилось от ярости. «Ты сделала это специально!» «Нет, Елена Михайловна, это случайность», — попыталась оправдаться Наташа. «Молчать!» — Елена повысила голос, привлекая внимание всех гостей. «Ты такая же неуклюжая и никчемная, как и твой отец. Неудивительно, что он не смог удержаться на своей должности». В зале воцарилась тишина. Все взгляды были устремлены на эту сцену. Вадим попытался успокоить жену, но Елена была вне себя от гнева. «Вон отсюда! Ты уволена! И можешь забыть о рекомендательном письме». Наташа стояла, не двигаясь, ее глаза наполнились слезами. Но это были не слезы страха или унижения, это были слезы решимости. 7 лет она молчала, наблюдая за махинациями Елены. 7 лет она хранила документы отца, ожидая подходящего момента. И этот момент, наконец, настал. «Нет, Елена Михайловна!» Тихо, но твердо произнесла Наташа. «Я не уйду. Пришло время рассказать правду». Елена побледнела, словно поняла, что ее худшие опасения начинают сбываться. Дмитрий Соколов сделал шаг вперед. Его профессиональный интерес явно возрос. А Вадим недоуменно переводил взгляд с жены на служанку, не понимая, что происходит. Никто из присутствующих не мог предположить, что этот инцидент с пролитым вином станет началом крушения тщательно выстроенного фасада благополучия семьи Козловых. В кабинете Вадима Козлова воцарилась гнетущая тишина. После скандала на приеме все гости спешно разъехались, оставив особняк в состоянии хаоса. Теперь здесь собрались 4. Сам Вадим, бледная от ярости Елена, решительная Наташа и внимательный Дмитрий Соколов. «Итак», — произнес Вадим, глядя на Наташу. «Что за правду ты хочешь рассказать?» Наташа достала из кармана флешку. «Здесь документы, которые собрал мой отец перед тем, как заболел. Они доказывают, что Елена Михайловна годами выводила деньги из компании через сеть подставных фирм». «Это абсурд», — вскочила Елена. «Вадим, неужели ты будешь слушать эти нелепые обвинения от какой-то служанки?» Дмитрий Соколов молча взял флешку и подключил ее к компьютеру. На экране начали открываться папки с документами, банковскими выписками, перепиской. «Это очень серьезные обвинения», — произнес он после нескольких минут изучения материалов. «И, должен сказать, они прекрасно согласуются с теми несоответствиями, которые я обнаружил в ходе аудита». Елена посмотрела на мужа, пытаясь поймать его взгляд. «Вадим, любимый, ты же не веришь во все это? Это какой-то нелепый заговор против меня». Но Вадим уже внимательно изучал документы на экране. Его лицо становилось все более мрачным по мере того, как он просматривал файл за файлом. «Дубай, Кипр, офшорные компании», — бормотал он. «Елена, это твои подписи на всех документах.
И датыс все началось практически сразу после нашей свадьбы. «Я могу объяснить», — начала Елена, но ее голос дрожал. «Это все ради нас, ради нашего будущего». «Ради нас?» — Вадим горько усмехнулся. «Ты выводила деньги из благотворительных фондов. Деньги, которые должны были пойти на помощь больным детям». Наташа достала еще один конверт. Здесь оригиналы некоторых документов. Отец сделал копии перед тем, как передать их мне. Он знал, что его записям могут не поверить. Дмитрий взял конверт и начал сверять документы с электронными копиями. Все совпадает. Здесь полная картина мошеннической схемы. Елена внезапно изменила тактику. Ее лицо исказилось от злости. «Да, я брала эти деньги. И что с того? Думаешь, в нашем мире можно чего-то добиться, играя по правилам? Я создала тебе идеальный образ жизни, Вадим. Безупречная жена, безупречный дом, безупречная репутация». «Репутация?» — Вадим покачал головой. «Ты построила ее на лжи и украденных деньгах, на деньгах, предназначенных для помощи нуждающимся». «Не строй из себя святого», — огрызнулась Елена. «Ты наслаждался всеми благами, которые я тебе обеспечила». «Я думал, что обеспечиваю их честным трудом», — тихо ответил Вадим. «Я думал, что мы вместе строим что-то достойное». Дмитрий Соколов поднялся со своего места. «Вадим Александрович, как ваш аудитор, я обязан сообщить, что масштаб хищений требует немедленных действий. Нужно заморозить все подозрительные счета и начать внутреннее расследование». Елена метнулась к двери, но Наташа оказалась быстрее. «Нет, Елена Михайловна, на этот раз вы не сможете просто убежать от последствий. Ты, — Елена с ненавистью посмотрела на девушку, — ты все это спланировала, ждала подходящего момента». «Нет, — покачала головой Наташа, — я просто выполнила последнюю волю отца. Он хотел, чтобы правда восторжествовала». Вадим поднял трубку телефона. «Я вызываю охрану. Елена останется здесь, пока мы не разберемся со всеми документами». Он повернулся к жене. «Надеюсь, ты понимаешь, что наш брак закончен». В глазах Елены мелькнул страх. Впервые за весь вечер она осознала, что ее тщательно выстроенный мир действительно рушится. Она опустилась в кресло, ее идеальная осанка наконец сломалась. Наташа смотрела на эту сцену со смешанными чувствами. Торжества не было, только горечь от того, сколько лет этот обман продолжался, и облегчение от того, что правда наконец вышла наружу. За окном начинался рассвет. Первые лучи солнца окрасили снег в розовые тона. Но в кабинете Вадима Козлова продолжалась долгая ночь разоблачений и горьких открытий. Утро после скандала выдалось морозным и пасмурным. В офисе «Козловтех» царила атмосфера напряженного ожидания. Сотрудники перешептывались, обмениваясь слухами о событиях в особняке Козловых. Вадим собрал экстренное совещание совета директоров, на котором присутствовал и Дмитрий Соколов. «Господа», — начал Вадим, его голос звучал устало, но твердо, «то, что я сейчас расскажу, потрясет основы нашей компании, но я верю в прозрачность и честность ведения бизнеса». В течение следующего часа в конференц-зале раздавались возгласы удивления и возмущения, когда Дмитрий представлял доказательства масштабных хищений. Некоторые из присутствующих бледнели, узнавая свои подписи на документах, которыми манипулировала Елена. «Мы начинаем полномасштабный внутренний аудит», — объявил Вадим. «Каждая транзакция, каждый документ будут проверены. Я хочу знать, как глубоко проникла эта коррупция в нашу организацию». Тем временем в особняке Козловых Елена находилась под домашним арестом, охрана следила за каждым ее движением. Она сидела в своей гардеробной, окруженная дизайнерскими нарядами и драгоценностями, которые теперь казались насмешкой над ее положением. Наташа продолжала работать в доме, но теперь атмосфера изменилась. Другие слуги смотрели на нее с смесью уважения и страха, не зная, как относиться к девушке, которая осмелилась разоблачить хозяйку дома. «Наташа», — позвал ее Вадим вечером того же дня, — «присядь, пожалуйста. Нам нужно поговорить». Она опустилась в кресло в его кабинете, нервно разглаживая складки на своем форменном платье. «Твой отец был честным человеком», — начал Вадим. «Теперь я понимаю, почему он так внезапно занемог. Стресс от осознания происходящего, должно быть, подорвал его здоровье». «Он очень переживал», — тихо ответила Наташа. «Каждый вечер допоздна работал с документами, пытаясь найти все доказательства.
Вадим встал и подошел к окну. За стеклом падал снег, укрывая город белым покрывалом, словно пытаясь скрыть все тайные грехи. «Я предлагаю тебе новую должность», — сказал он, повернувшись к Наташе. «Помощник финансового директора. Твое образование и опыт работы с документами отца дают тебе необходимую базу. Мне нужны честные люди в компании». Наташа была поражена. «Но я же просто горничная». «Нет», — покачал головой Вадим. «Ты человек, который не побоялся встать на защиту правды, несмотря на последствия. Такие люди нужны мне рядом». В это время Дмитрий Соколов работал в своем офисе, анализируя новые данные. Он обнаружил, что схема Елены была намного сложнее, чем казалось изначально. В нее были вовлечены влиятельные люди из разных сфер бизнеса и политики. «Вадим Александрович», — позвонил он Козлову, — «боюсь, круг замешанных лиц гораздо шире, чем мы предполагали. Нам нужно действовать очень осторожно». В городе уже начали распространяться слухи. Журналисты пытались получить комментарии, а бизнес-партнеры Козлова один за другим требовали объяснений. Репутация компании оказалась под угрозой. Елена, наблюдая за происходящим через окно своей комнаты, лихорадочно искала выход. Она пыталась связаться со своими союзниками, но телефон был отключен, а компьютер конфискован. Впервые в жизни она чувствовала себя полностью бессильной. Вечером Наташа вернулась в свою маленькую квартиру. На столе стояла фотография отца, и она долго смотрела на его доброе, честное лицо. «Папа», — прошептала она, — «я сделала то, о чем ты просил. Правда, наконец, вышла наружу». Но она не могла предположить, что это только начало. События следующих дней должны были показать, насколько глубоко корни коррупции проникли в высшее общество Нижнего Новгорода и какую цену придется заплатить за торжество справедливости. Прошла неделя после разоблачения Елены. Нижний Новгород гудел от слухов и сплетен. А офис Козловтех превратился в настоящий улей, где команда аудиторов под руководством Дмитрия Соколова методично разбирала каждый документ, каждую транзакцию. Наташа осваивалась в своем новом кабинете. Стеклянные стены с видом на Волгу казались ей нереальными после лет работы в обслуживающем персонале. На столе лежали финансовые отчеты, которые она теперь должна была анализировать. «Как справляешься?» — спросил Дмитрий, заглядывая к ней. Их сотрудничество за последнюю неделю переросло в уважительные профессиональные отношения. «Все кажется таким непривычным», — призналась Наташа. «Но я понимаю эти документы. Отец научил меня многому, хотя тогда я не понимала, зачем он это делает». В это время Вадим проводил пресс-конференцию в главном конференц-зале компании. Журналисты жадно ловили каждое его слово. «Компания «Козловтех» всегда строилась на принципах честности и инноваций», — говорил он. «Мы не позволим действиям одного человека разрушить то, что создавалось годами упорного труда тысяч сотрудников. Мы проводим полную реорганизацию системы финансового контроля и обещаем полную прозрачность всех наших операций». В особняке Козловых Елена собирала вещи. По условиям предварительного соглашения она должна была покинуть дом и страну. Ее счета были заморожены, а имущество арестовано до выяснения всех обстоятельств дела. «Это все принадлежит компании», — холодно сказал Вадим, когда она потянулась к шкатулке с драгоценностями. «Они куплены на украденные деньги». «Ты разрушил мою жизнь», — прошипела Елена. «Нет», — покачал головой Вадим, — «ты сама ее разрушила, когда решила, что можешь построить счастье на лжи и воровстве». В офисе Дмитрий и Наташа обнаружили новые подробности схемы Елены. Оказалось, что она использовала благотворительный фонд как прикрытие для создания сети подставных компаний. «Смотри», — показывал Дмитрий на экране компьютера, — «деньги проходили через 5 разных компаний, прежде чем оказаться на счетах в Дубае. Она все продумала до мелочей. Но она не учла одного», — тихо сказала Наташа, — «что всегда найдется кто-то, кто будет готов встать на защиту правды». Вечером того же дня Вадим собрал небольшое совещание. Присутствовали только самые доверенные сотрудники – Дмитрий, Наташа и несколько ключевых менеджеров. «Мы начинаем новую главу в истории компании», – объявил он. «Все средства, которые удастся вернуть, будут направлены в реальные благотворительные проекты. Мы должны доказать, что бизнес может и должен быть социально ответственным».
Наташа смотрела в окно своего нового кабинета на вечерний город. Огни зажигались один за другим, отражаясь в водах Волги. Она думала о том, как изменилась ее жизнь за эту неделю, как один поступок может повлечь за собой столько перемен. На ее столе зазвонил телефон. Это был Дмитрий. «Наташа, мы нашли еще кое-что интересное в документах», — сказал он. «Похоже, история становится еще сложнее. Ты не могла бы задержаться сегодня». Она согласилась, понимая, что это только начало нового пути. Путь восстановления справедливости и построения чего-то нового на руинах старого мира оказался сложнее, чем кто-либо мог предположить. А в это время где-то в городе Елена садилась в такси, направляющееся в аэропорт. Ее безупречный макияж не мог скрыть следов бессонных ночей и страха перед неизвестным будущим. Она проиграла, но последствия ее действий еще долго будут отзываться эхом в жизни многих людей. В свете утреннего солнца офис Козловтех казался другим местом. Наташа сидела за своим рабочим столом, внимательно изучая новые документы, которые обнаружил Дмитрий. С каждой страницей картина становилась все более тревожной. «Это невероятно», — произнесла она, когда Дмитрий вошел в ее кабинет. Елена была не единственным организатором схемы. Здесь замешаны люди из высших кругов общества. Дмитрий кивнул, присаживаясь рядом. «Смотри внимательно на даты и имена. Некоторые транзакции начались еще до ее знакомства с Вадимом. Похоже, она была частью более крупной организации. На экране компьютера появлялись все новые доказательства: счета в зарубежных банках, договоры с подставными компаниями, письма с закодированными сообщениями. За каждым документом стояли влиятельные люди города. Вадим тяжело воспринял новые открытия. «Получается, я был просто пешкой в их игре?» — спросил он, глядя в окно своего кабинета. «Елена вышла за меня замуж по указанию этих людей». Наташа вспомнила, как отец говорил ей о странных совпадениях в документах. Теперь все обретало смысл. «Они использовали благотворительный фонд как прикрытие для гораздо более масштабных операций», — объяснила она. «Ваша репутация и положение в обществе были идеальной ширмой. В это время в городе начали происходить странные события. Некоторые бизнесмены спешно покидали страну, другие внезапно закрывали свои компании. Журналисты чувствовали, что за скандалом с Еленой скрывается нечто большее. «Мы должны действовать очень осторожно», — предупредил Дмитрий на совещании с Вадимом и Наташей. «Эти люди не привыкли проигрывать. Они будут защищать свои тайны любой ценой». Вадим принял решение. «Мы продолжим расследование, но теперь будем делать это тихо. Никаких публичных заявлений, пока не соберем все доказательства». Наташа погрузилась в работу с новой энергией. Она чувствовала, что приближается к чему-то важному, к той правде, за которую боролся ее отец. В архивах компании она находила все новые связи между, казалось бы, несвязанными событиями. Однажды вечером, когда большинство сотрудников уже разошлись, Дмитрий зашел в ее кабинет. «Наташа, я думаю, мы нашли недостающее звено. Помнишь благотворительный вечер, где все началось? Это было не случайное событие. Они планировали использовать его для запуска новой схемы». Наташа открыла папку с документами о том вечере. «Смотрите, список гостей. Все эти люди, они были там не просто так. Это было деловое собрание под видом благотворительного мероприятия». В этот момент в кабинет вошел Вадим. Его лицо было серьезным. «У меня только что был интересный разговор с одним из старых партнеров. Он готов говорить. Похоже, некоторые участники схемы начинают паниковать». Дмитрий быстро достал ноутбук. «Нам нужно записать его показания как можно скорее. Если информация просочится, они могут попытаться его остановить». Наташа смотрела на ночной город за окном. Огни небоскребов отражались в темных водах Волги, создавая иллюзию звездного неба. Она думала о том, как одно разоблачение привело к раскрытию целой сети лжи и манипуляций. «Знаете, — сказала она, повернувшись к Вадиму и Дмитрию, — мой отец всегда говорил, что правда похожа на снежный ком. Начинается с маленького кусочка, а потом становится все больше и больше». Вадим положил руку ей на плечо. «Твой отец был мудрым человеком, и благодаря его предусмотрительности и твоей смелости мы теперь можем очистить не только нашу компанию, но и помочь всему городу избавиться от этой заразы». Они работали до поздней ночи, собирая и систематизируя информацию.
Каждый новый документ был как кусочек огромной головоломки, постепенно складывающийся в полную картину коррупции и предательства. Но никто из них не знал, что их расследование уже привлекло внимание тех, кто долгие годы оставался в тени. И очень скоро им предстояло столкнуться с серьезным противодействием. Утро началось с неожиданного телефонного звонка. Наташа только вошла в свой кабинет, когда ее секретарь сообщила, что звонит Елена. Она колебалась несколько секунд, прежде чем взять трубку. «Наташа!» — голос Елены звучал непривычно мягко. «Я знаю, что вы раскопали, и я хочу помочь». «Помочь?» Наташа не смогла скрыть удивление. «Почему я должна вам верить?» «Потому что я тоже была пешкой в их игре. Просто более привилегированной, чем остальные». Елена помолчала. «У меня есть информация, которая вам необходима, но я поделюсь ею только при личной встрече». Наташа немедленно связалась с Вадимом и Дмитрием. Через час они втроем обсуждали это предложение в кабинете Вадима. «Это может быть ловушкой», — предупредил Дмитрий. «Елена никогда не действовала бескорыстно». «Но мы не можем упустить такую возможность», — возразил Вадим. «А если она действительно готова говорить?» Наташа внимательно слушала их дискуссию. «Я встречусь с ней», — наконец сказала она. «Но не одна, и на нашей территории». Встреча была назначена в конференц-зале «Козлов-Тех». Елена появилась в сопровождении своего адвоката. Она выглядела иначе. Строгий деловой костюм вместо привычных дизайнерских нарядов, минимум макияжа, усталый взгляд. «Я расскажу вам все», — начала она, положив на стол толстую папку с документами. «О людях, которые стоят за всем этим, о том, как они вербуют таких, как я, о том, как они используют благотворительность для отмывания денег». В течение следующих часов Елена раскрывала детали операции, которая потрясла всех присутствующих своими масштабами. Записи разговоров, банковские выписки, фотографии встреч — все это складывалось в картину многолетней коррупционной схемы. «Почему вы решили это рассказать?» — спросил Вадим, когда она закончила. Елена посмотрела на него с горькой усмешкой. «Потому что они бросили меня. Как только разразился скандал, они отвернулись, сделали меня козлом отпущения. Я поняла, что была для них просто инструментом». Наташа внимательно изучала документы. «Эти люди... Они знают, что вы пришли к нам». «Конечно, знают», — кивнула Елена. «Именно поэтому я здесь. Теперь моя единственная защита — это публичность». Дмитрий быстро сканировал документы, отправляя копии в защищенное хранилище данных. «Это изменит все. Мы сможем привлечь к ответственности людей, которые считали себя неприкасаемыми». Вадим выглядел задумчивым. «Нам нужно действовать быстро. Как только они поймут, что мы получили эти документы...» «У нас есть план», — перебила его Наташа. «Мой отец не просто собирал документы. Он создал целую систему резервных копий и доказательств. Теперь, с информацией от Елены, мы можем использовать его наработки». Елена впервые за весь разговор проявила искренний интерес. Виктор Петров, он всегда казался таким незаметным. Кто бы мог подумать, что он создаст такую надежную систему защиты правды? Иногда самые тихие люди оказываются самыми сильными, тихо ответила Наташа. Встреча закончилась поздно вечером. Елена ушла в сопровождении охраны. Теперь она нуждалась в защите не меньше, чем те, кому помогла. Наташа, Вадим и Дмитрий остались в офисе, систематизируя полученную информацию. Они понимали, что следующие дни будут решающими. Им предстояло не только разоблачить коррупционную сеть, но и защитить себя и своих близких от возможной мести. «Знаете, — сказал Вадим, глядя на ночной город, — я никогда не думал, что буду благодарен за тот скандал на благотворительном вечере. Он открыл нам глаза на правду». Наташа улыбнулась, вспоминая тот вечер. «Иногда нужно разрушить что-то старое, чтобы построить новое. Главное — не бояться начать». Снежная буря обрушилась на Нижний Новгород, укутав город белым покрывалом. В офисе «Козлов-Тех» царило напряженное оживление. Информация, предоставленная Еленой, запустила цепную реакцию событий. Наташа сидела в своем кабинете, просматривая новостные сайты. Один за другим влиятельные бизнесмены города начали подавать в отставку или спешно покидать свои посты. Финансовый мир Нижнего Новгорода лихорадило. «Они паникуют», — сказал Дмитрий, входя в кабинет с новой стопкой документов.
Наши партнеры в финансовой полиции начали проверки по всем указанным адресам. В этот момент в кабинет буквально влетел взволнованный Вадим. «Вы должны это увидеть». Он включил большой экран на стене. По всем новостным каналам транслировалось экстренное сообщение. Один из крупнейших благотворительных фондов города объявил о прекращении деятельности. «Это фонд Соколовых», — пояснил Вадим. «Тот самый, через который проходила большая часть операций». Наташа быстро открыла папку с документами отца. «Смотрите, здесь есть прямые доказательства их связи с офшорными компаниями. Отец все задокументировал». В этот момент в здании неожиданно отключилось электричество. Через несколько секунд включились аварийные генераторы, но интернет и телефонная связь оставались недоступны. «Это не случайность», — мрачно произнес Дмитрий. «Они пытаются помешать нам распространить информацию». Вадим немедленно связался с охраной по внутренней связи. «Усильте все посты, никого не впускать и не выпускать без особого разрешения». Наташа быстро достала из сейфа флешку. «У меня есть резервная копия всех документов. Отец научил меня всегда иметь запасной план». В городе тем временем разворачивались странные события. Несколько крупных банков внезапно объявили о технических работах, их системы были недоступны. Журналисты получали анонимные звонки с угрозами прекратить расследование. В офис приехала Елена в сопровождении своего адвоката. Ее лицо было бледным. Они начали действовать. Я только что узнала, что совет директоров благотворительного фонда созывает экстренное собрание. Они готовят какой-то ответный удар. Вадим собрал экстренное совещание в защищенном конференц-зале. Наташа развернула на экране схему связей, которую они составили на основе документов. «Смотрите», — указала она на центральную часть схемы, «все эти люди связаны с одним человеком, Игорем Соколовым. Он не просто глава фонда, он организатор всей схемы». «Но почему именно благотворительность?» — спросил кто-то из присутствующих. «Потому что это идеальное прикрытие», — ответила Елена. «Кто будет подозревать благотворительные организации в отмывании денег? Это позволяло им годами оставаться вне подозрений». Дмитрий внезапно поднял руку, призывая всех к молчанию. Через окно конференц-зала они увидели, как к зданию подъезжают черные автомобили с тонированными стеклами. «Они здесь», — тихо произнес Вадим. «Началось». Наташа почувствовала, как ее сердце учащенно забилось. Она вспомнила слова отца о том, что правда всегда найдет путь наружу, главное не отступать. «У нас есть план действий», — твердо сказала она. «Мы готовились к этому. Пора запускать протокол защиты информации». Елена встала со своего места. «Я знаю этих людей. Знаю, как они мыслят. Позвольте мне помочь». Вадим внимательно посмотрел на свою бывшую жену. В ее глазах он увидел не страх, а решимость. Возможно, впервые в жизни она действительно хотела поступить правильно. «Хорошо», — кивнул он, — «но помни, один неверный шаг, и все мы окажемся в опасности». За окном продолжала бушевать снежная буря, словно сама природа отражала накал страстей, разворачивающихся в офисе Козловтех. Никто из присутствующих не знал, что принесут следующие несколько часов, но все понимали. Пути назад уже нет. В конференц-зале Козловтех воцарилась напряженная тишина. Через звуконепроницаемые стекла они наблюдали, как люди в деловых костюмах входят в здание. Охрана, следуя инструкциям, направила их в пустой конференц-зал на первом этаже. «Это верхушка фонда Соколовых», — прошептала Елена, разглядывая прибывших. «Но где сам Игорь?» Ответ на ее вопрос появился через несколько минут. К зданию подъехал роскошный автомобиль, из которого вышел высокий мужчина в безупречном костюме. Игорь Соколов — человек, чье имя фигурировало в документах как главный организатор схемы. «Начинаем», — скомандовал Вадим. Наташа и Дмитрий быстро активировали заранее подготовленную систему. На всех экранах в здании появилась прямая трансляция из конференц-зала, где собрались прибывшие гости. «Господа», — раздался голос Вадима через систему громкой связи, — «добро пожаловать в Козловтех. Мы ждали вас». На большом экране в конференц-зале начали появляться документы, графики, фотографии, все доказательства, собранные за последние недели. Лица присутствующих начали меняться, когда они увидели масштаб собранной информации. «Это шантаж»,
— громко спросил Игорь Соколов, сохраняя внешнее спокойствие. «Нет», — ответил Вадим, входя в зал вместе с Наташей, Дмитрием и Еленой. «Это правосудие». Наташа выступила вперед, держа в руках папку с оригиналами документов. «Мой отец, Виктор Петров, собрал эти доказательства. Он видел, как вы используете благотворительность для личного обогащения, как обманываете людей, которые верили вам». «Девочка», — усмехнулся Соколов, — «ты хоть понимаешь, с кем связалась? Один звонок и...» «Поздно», — перебила его Елена. «Все документы уже переданы в соответствующие органы, и не только в России». В этот момент в зал вошли представители финансовой полиции и прокуратуры. Они молча заняли позиции у выходов. «Это конец игры, Игорь», — спокойно сказал Вадим. «Мы знаем все: подставные кампании, фальшивые благотворительные акции, отмывание денег через международные фонды». На экране появились фотографии со всех благотворительных вечеров, где Елена и другие участники схемы собирали деньги якобы для помощи нуждающимся. Рядом с каждой фотографией банковские выписки, показывающие реальное движение средств. «Вы использовали доверие людей», — продолжила Наташа. «Превратили благотворительность в инструмент обмана. Но знаете, что самое страшное? Вы лишили помощи тех, кто в ней действительно нуждался». Игорь Соколов медленно опустился в кресло. Его идеальная маска начала трескаться. «Чего вы хотите?» «Справедливости», — ответил Дмитрий. «Полного признания и возмещения всех украденных средств. Они должны вернуться тем, кому предназначались изначально». Елена подошла к своим бывшим сообщникам. «Я уже дала показания, рассказала все. И знаете что? Впервые за многие годы я почувствовала облегчение». В зале начался хаос. Кто-то пытался звонить адвокатам, кто-то требовал прекратить запись, кто-то просто сидел, оцепенев от шока. Но было поздно. Машина правосудия уже запустилась. Наташа смотрела на происходящее с грустной улыбкой. «Папа, ты был прав», — прошептала она. «Правда всегда находит путь». Вадим положил руку ей на плечо. «Твой отец гордился бы тобой. Ты завершила то, что он начал». За окнами снежная буря начала стихать. Первые лучи солнца пробились сквозь тучи, освещая город, который вот-вот должен был проснуться и узнать правду о тех, кому так долго доверял. Это был момент истины, момент, когда маски были сорваны, а правда, наконец, вышла наружу. Впереди было еще много работы. Восстановление репутации компании, создание настоящих благотворительных программ, возвращение доверия людей. Но первый и самый важный шаг был сделан. Весна пришла в Нижний Новгород, принося с собой не только тепло, но и перемены. Прошло 3 месяца после исторического разоблачения в офисе Козловтех. Наташа стояла у окна своего кабинета, наблюдая, как тает последний снег на набережной Волги. На ее столе лежала свежая газета с заголовком «Завершено расследование крупнейшей схемы мошенничества в благотворительном секторе». Статья подробно описывала, как группа влиятельных бизнесменов во главе с Игорем Соколовым годами использовала благотворительные фонды для личного обогащения. «Ты уже видела сегодняшние новости?» — спросил Дмитрий, входя в кабинет с папкой документов. Последние фигуранты дела пошли на сделку со следствием. Наташа кивнула. За эти месяцы они с Дмитрием стали не просто коллегами. Между ними возникло особое понимание, основанное на общих ценностях и пережитых испытаниях. В офис вошел Вадим, его лицо светилось от радости. Только что звонили из детского хосписа. Первый транш возвращенных средств уже поступил на их счет. Они смогут начать строительство нового корпуса. Это была одна из многих побед последних месяцев. После разоблачения схемы начался сложный процесс возврата украденных средств законным получателям. Козловтех под руководством Вадима создал специальный отдел, занимающийся восстановлением справедливости. «А что с Еленой?» — спросила Наташа. После того памятного дня она редко виделась с бывшей хозяйкой дома. «Она сотрудничает со следствием», — ответил Вадим. «Ее показания помогли раскрыть еще несколько подобных схем в других городах. В обмен на это ей скостили срок наказания». Дмитрий развернул на столе новые документы. «Смотрите, что мы обнаружили в старых архивах фонда Соколовых. Похоже, твой отец, Наташа, не был единственным, кто пытался их разоблачить».
Были и другие честные люди, которые замечали несоответствие. Наташа почувствовала, как к глазам подступают слезы. Она часто думала об отце в последние месяцы, представляя, как бы он гордился тем, что его работа не пропала даром. В городе тоже происходили изменения. После скандала многие благотворительные организации прошли добровольный аудит, стремясь доказать свою честность. Появились новые механизмы контроля и прозрачности в работе фондов. Козловтех тоже изменился. Компания стала образцом корпоративной этики и социальной ответственности. Вадим лично курировал создание нового благотворительного фонда, где каждая копейка находилась под строгим контролем. Вечером того же дня Наташа посетила могилу отца. Положив свежие цветы, она рассказала ему обо всем, что произошло. О том, как правда наконец восторжествовала, как справедливость была восстановлена. «Знаешь, папа, — тихо сказала она, — ты научил меня самому главному никогда не молчать, когда видишь несправедливость. И этот урок изменил не только мою жизнь, но и жизни многих других людей». Возвращаясь в офис, она встретила Дмитрия, который ждал ее у входа. «Составишь компанию. Хочу показать тебе кое-что интересное». Они поднялись на крышу бизнес-центра. Весь город лежал перед ними, освещенный закатным солнцем. Волга блестела вдалеке, отражая последние лучи уходящего дня. «Помнишь, как все начиналось?» — спросил Дмитрий. «Тот вечер, пролитое вино...» Наташа улыбнулась. Кто бы мог подумать, что один такой момент может запустить такие глобальные изменения? «Иногда для больших перемен нужна всего лишь капля храбрости», — ответил Дмитрий, осторожно взяв ее за руку. Они стояли на крыше, наблюдая, как зажигаются первые звезды над городом, который теперь казался чище и честнее. Впереди было много работы, но самое главное уже было сделано, правда вышла наружу, а справедливость начала восстанавливаться. Год спустя после разоблачения благотворительной аферы Нижний Новгород преобразился. Особняк Козловых, некогда символ показной роскоши, превратился в общественный центр, где проводились реальные благотворительные мероприятия и образовательные программы. Наташа, теперь финансовый директор Козловтех, готовилась к открытию нового проекта – Фонда поддержки честной благотворительности имени Виктора Петрова. Она стояла перед зеркалом в своей квартире, поправляя строгий деловой костюм. На столе лежала фотография отца. Она всегда брала ее с собой на важные мероприятия. «Ты готова?» — спросил Дмитрий, входя в комнату. За прошедший год их отношения переросли в нечто большее, чем просто дружба. Они поженились весной, в тот самый день, когда суд вынес окончательный приговор по делу благотворительных фондов. «Почти», — ответила Наташа, надевая простой жемчужный кулон, подарок Дмитрия на свадьбу. «Просто не верится, что мы действительно это сделали». В конференц-зале Козловтех собрались журналисты и представители общественности. Вадим, открывая церемонию, выглядел помолодевшим и энергичным. Последний год изменил его. Пережив предательство, он нашел новую цель в жизни. «Сегодня мы открываем новую главу в истории нашего города», — начал он свою речь. Фонд имени Виктора Петрова станет не просто благотворительной организацией. Это будет институт контроля и поддержки честной благотворительности. Наташа, сидя в президиуме, заметила в толпе знакомое лицо. Елена, заметно изменившаяся за год, скромно стояла в конце зала. После сделки со следствием она получила условный срок и теперь работала консультантом по выявлению финансовых махинаций. «Каждый заслуживает второй шанс», — сказал однажды Вадим, когда они обсуждали ее участие в новых проектах. «Главное, чтобы человек действительно хотел измениться». После официальной части Наташа поднялась на трибуну. Глядя на собравшихся, она вспомнила свои первые дни в особняке Козловых, когда была просто горничной, незаметной для высшего общества. «Мой отец всегда говорил, что правда похожа на росток. Сколько бы камней на него ни положили, он все равно найдет путь к свету», — начала она. «Сегодня мы создаем организацию, которая поможет таким росткам пробиваться сквозь любые преграды. Фонд должен был не только заниматься благотворительностью, но и обучать людей распознавать мошеннические схемы, защищать честных сотрудников, сообщающих о нарушениях, и помогать в восстановлении справедливости». После церемонии Наташа, Дмитрий и Вадим поднялись на крышу бизнес-центра.
место, ставшее для них особенным. Город раскинулся перед ними, залитый весенним солнцем. «Знаете, — сказал Вадим, глядя на горизонт, — иногда я думаю, что должен поблагодарить Елену. Если бы не ее предательство, мы бы никогда не узнали правду и не смогли бы изменить ситуацию. Все имеет свою цену, — ответила Наташа. Но важно не то, сколько стоили уроки, а то, как мы их используем. Дмитрий обнял жену за плечи. И что дальше? Какие у нас планы? Наташа улыбнулась, положив руку на живот. Она еще никому не говорила о своей беременности. Я думаю, нас ждет много интересного. Главное — оставаться верными себе и своим принципам. Вечером они собрались в уютном ресторане на набережной. Наташа, Дмитрий, Вадим и, к удивлению многих, Елена. Это была не просто деловая встреча, это была встреча людей, прошедших через испытания и научившихся ценить истинную дружбу и честность. «За новые горизонты», — поднял бокал Вадим, — «и за тех, кто помогает нам их достигать». Наташа смотрела на огни вечернего города, отражающиеся в водах Волги. Она думала о том, как одно решение сказать правду изменило жизни стольких людей, о том, как важно иметь смелость следовать своим убеждениям. «Папа», — прошептала она про себя, — «я надеюсь, ты гордишься нами. Мы продолжаем твое дело, и теперь оно будет жить в следующих поколениях». Ночной город жил своей жизнью, но теперь это была другая жизнь, более честная, более открытая. И в этом была заслуга обычных людей, которые однажды решили, что правда важнее страха, а справедливость сильнее денег.